Всем привет! Спустя год Заря снова играет в Еврокубках, и это значит, что я снова езжу за ней автостопом. В прошлом году я ездил 61, 62, 63, в прошлом году я ездил 60 дней автостопом за командой. В этом году у меня так не получится, потому что одна очень замечательная европейская страна. Не буду называть ее название... Хорошо, не буду называть ее название Сух. Так вот, я подался в эту замечательную или подался. Неважно. Я подал документы в посольство этой замечательной, действительно, я считал это замечательной страной раньше. И попросил визу на два года. У них на сайте написано, если у вас есть использованный годовой Шенген, то в следующий раз вы можете подавать документы уже на пять лет. Ну я подумал, ну я ж не наглый. Да и паспорт у меня через два года заканчивается. А подам-ка я на два года. Подал документы, собрал. Документы, пакет документов был даже лучше, чем в прошлом году. И вы знаете, что они мне дали. Визу на 8 дней. 8 дней! 8 дней! 2 года! 8 дней! 2 года! 8 дней! Но сейчас пошла такая вообще грустная тенденция, что многим вообще отказывают в визе, тупо ставят отказ, давай, до свидания. Так что спасибо хоть за однократную визу. 8 дней мне как раз хватит, чтобы посетить первый выездной матч Зари. Буду молиться, что в следующем туре с Заре попалась какая-то команда не из Сенгена. Это может быть только Турция. Только Турция. Будем молиться, чтобы была Турция. А, хотя надо сначала помолиться, чтобы Заря прошла Шарлеруа. Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву перед кожною. Так от, да, в першому раунді, ну, точніше, в третьому раунді, з якого ми стартуємо, нам досталась команда Шарлеруа із города в Бельгії, із города Аеропорта в Бельгії. Любителі дешево політати, наверняка знають этот город. Да, мы угончане тоже бывали там пару лет назад. Ну что ж, а мы уже в Бельгии, курва. Миш, Шар-Леруа. Та выжает шашлята, выжает Честно говоря, в этом городе ловить нечего абсолютно. Деревня. Это, вот, вот, фото. Это не Горловка. Это не Янакиево. Это даже не Алчелск. Это Шарли Руа. Это Шарли Руа. Фото сделано мной в марте 2013 года. А вот теперь придется опять туда ехать. Но что не сделаешь ради родной команды. Я за них и в Краматорск съездил, и даже в Александрию. Ну вот, с предисловием все. Итак, сегодня первый день. Угу, первый день из моих восьми дней в Европе. Первый день моей поездки. Я нахожусь сейчас под Краковом на автобане, на замечательном распласе, как это говорят в Германии. Ну, либо просто парковка. Хорошая такая парковка. Замечательная. Вот там он не видно. Оттуда Wi-Fi халявный бьется так, что я вот законнектился. Статус обновил. Я тут остановился просто, чтобы записать видео, хотя бы в первый день начать с чего-то и покушать. Потому что я покушать. Жените. Так вот, я еду на выезд и попытаюсь потратить как можно меньше денег. Желательно вообще не потратить, а еще лучше и заработать. Сюда я добрался с помощью Баблакар. Кто знает такой сервис? со Львова за 160 гривен, кстати, очень такие недорого, потому что проходить границу это головняк и все такое. Очень э, очень хорошо проехался, кстати, на отличной Тойоте. Э, с пассажирами. Девчонка была с Харькова. И еще один пассажир, Ян из Нидерландов И девчонка Соня из Германии. Еще не, не село солнце. Я здесь остановился, но еще думаю поехать куда-нибудь доехать до какого-нибудь Катавицы или Врослова. Ну а если нет, то тут поставлю где-нибудь палаточку. Доброе утро. Да, уже утро, а я все там же, на том же месте. Уже утро следующего дня. Ну что, это, конечно, большая парковка, но тут нет заправки, и поэтому машин очень мало. И вчера я где-то часик поступил, за это время проехала машин 5, может быть 6. Короче, без толку. Решил поставить палатку и заночевать здесь. С утра проснулся, умылся, почистил зубы в туалете с неудобным краном. Сейчас завариваю чай, и вот пока его делаю, записываю это видео. Кстати, чай я завариваю из карбасских трав. И вот мне интересно, если меня ленты где-нибудь остановят, тут обыщут и найдут этот бокован траву, что они мне скажут? И что я им скажу? Это трава, чтобы пить. Это чай? Может быть. Сегодня у меня задание проехать всю Польшу обязательно, доехать до какого-нибудь хотя бы Дрездена. Потому что вчера я так и не, не проехал отсюда, и нифига. Silent prayer for the face deep party I ain't gonna be just a face meaning a crowd you gotta give a voice better shout it out loud Yeah we have the rate will done I'm gonna leave for Доброе утро! Это мой третий день. Сейчас я нахожусь где-то между Кёльном, Мюнхен-Гладбахом, Ахеном а на автобане на Расплате. До границы с Бельгией осталось километров где-то 60, может больше. Мои расходы по-прежнему 0 евро, зато прибыль 5 турецких лир и 30 польских грошей. Обо всем по порядку. Сначала я в автомате по продаже всякой фигни в Польше нашел 30 грошей. Кстати, часто бывает такое, что люди забывают забирать мелочь. Ну, 30 грошей это, конечно, так у меня. Но все равно приятно. Потом один из водителей дал мне 5 турецких лир и сказал, будешь в Турции пригодится. Ну, чё, пригодится. А то я еще думаю, что мне в Запорожье Голуби обосрали перед выездом. Ну, не то, чтобы обосрали, так рикошетиком чуть-чуть прилетело. Но примерно так на 5 лир и 30 грошей. В конце дня, в 7 часов вечера, на границе Польши и Германии я остановил фуру. Водитель был поляк Дарек. Отличный, очень гостеприимный парень, доброжелательный. И с ним мы проехали всю Германию за ночь ну как за ночь, 4 утра мы приехали сюда. Он меня накормил, напоил, еще воды с собой дал, уложил спать. Пока мы ехали, я часа три поспал. Потом у него даже ноутбук есть с модемом. Я поюзал интернет, отписал куда надо, обновил статус. Сюда приехал я в 4 утра, нашел душ, который стоил 3 евро, но дверь и бесплатно открывалась. Правда, закрывалась она, наверное, за деньги, но меня это совершенно не смущало. Так что я помылся отлично, поставил тут палатку на этом расплате. Извините, кашка закипела. Так вот, поставил палатку, с утра начал собираться и смотрю, там полицаи рядом пасутся. Ну они там что-то по своим делам, какую-то машину оформляли, что-то я не знаю. Посматривали на меня, посматривали, и решили подойти. Сказали, вы знаете, у нас в Германии нельзя палатки ставить где угодно. Да, правда. Ну извините, больше не буду. Хорошо. Больше не делайте так. Ну, на то мы порешали. Итак, сейчас я кушаю и выдвигаюсь в сторону Бельгии. У меня там уже есть списка под Шарлеруа в Шателе на два дня. Так что все будет хорошо. Я на границе Германии и Бельгии. Вернее, даже уже сказать в Бельгии. Застопил машину с отцом и сыном, которые ехали в Ахен. И решили меня провести чуть дальше. И вот как раз довезли до самой границы. Довезли, как всегда, поблагодарил, прощаемся, все дела, и тут у вот меня такой сует 10 евро. На, поешь ты голодный? Я говорю, я не голодный. Он говорит, нет, ты голодный. Ну, короче, впарил мне эти 10 евро. Так что по-прежнему у меня затраты 0. Есть эти 10 евро, и еще, если перевести те 5 турецких лир, это получается где-то полтора евро. То есть 11 с половиной евро я в плюсе. Я все на том же месте, погода уже успела поменяться несколько раз. Меня брать никто не хочет, поэтому я решил себе заварить чайку. Об этом и будет моя следующая история. Я знаю, что европейские розетки не очень дружат с нашими кипятильниками. Уже был такой у нас опыт в Италии, но там страдали только розетки, они горели. Вода, естественно, кипятиться не хотела. Тут же все получилось иначе. Я походил, походил, не нашел нигде аппаратов с бесплатным кипятком. Ну, думаю, закипячу я водички себе там в туалете. А ну что, только опускаю кипятильник, оно в херакс, как жахнет. Короче, в этот раз уже и пострадал кипятильник насмерть. Но что больше всего меня удивило, пострадала еще и кружка. Теперь у меня кружка с дырочкой. С небольшой такой, но дырочкой. Таки так и нашел он в отеле через дорогу кипяток, и теперь пью чай. Хорошо, хоть никто не видел мои махинации по приготовлению чая и этот взрыв. Потому что я представляю, как это выглядело со стороны. Какой-то бородатый мужик сует какие-то провода в розетку. Оно как жахнет. Еще бы Аллах Акбар сказать, и вообще, ты зашибись. Эл. Итак, качество видео будет херовым. Я очень спешу, потому что скоро уже будет темнеть. А мне еще нормально идти, надо выходить на позицию. Но этот трэш я должен рассказать сразу же и передать. Короче, такие дела. Завис я на той границе Германии с Бельгией. И наконец-то застопил фуру немецкую с немецкими номерами. Э -э, за рулем немец. Я ж ему рассказываю все дела с Украины. Еду автостопом на футбол в Бельгию. Он вроде бы понял, но э -э, по-английски он вообще нифига не понимает. Только по-немецки разговаривает. Ну, я ж, естественно, тоже по-немецки вообще нифига. Ну, два часа мы с ними жестами общались. С ним жестами общались. А, а да, еще фишка. У него в машине играла русская попса. Я, я, я". На мой охреневший вопрос. Русиш мьюзик? Он, я, я, я. И вот так вот мы, короче, мугикались с ним два часа и тут звонит у него телефон и он отвечает по-русски по-русски отвечает и начинает разговаривать по-русски по телефону и говорит я тут попутчика подобрал из украины из украины автостопом приехал в бельгию но он говорит ни по-русски ни по-немецки не понимает то есть реально есть такие люди которые считают что есть такие украинцы которые не понимают по-русски и с ними лучше разговаривать по-немецки. Вот такой вот трэш. И, в общем, я был так охреневший, когда это все узнал, что мы, я и он, ну в большей степени, конечно, я, провтыкал свой паркинг, где он меня э, мог бы высадить. И мы проехали много, потому что следующий паркинг километров через 30, наверное. Уже чуть ли не до французской границы доехали. И теперь я вот это вот перебегаю, занимаю позицию. Потому что времени уже нормально, а мне ехать теперь Тут серьезно так, в общем. Доброе утро. Утро действительно доброе. Я на вписке. Отлично выспался. Сейчас уже за 10, наверное спал. Я тут на кровати. Это, конечно, получше, чем в палатке. Заряжаю все свои гаджеты. Сейчас постираю шмоточки. И на футбольчик. Да, сегодня четвертый день, матч дэй. Итак, списка моя находится в Шателе, маленький городок под Шарлеруа. Довольно такой симпатичный, особенно если сравнивать Шарлеруа. Ну и кратчайший путь добраться туда на собаке. А вот это вот неожиданно вообще. Ладно, я уже подхожу к вокзалу. Дождь начался. Игорек отписался, уже ждет меня в Шарлеруа. Ну там мы встретимся и будет наша Луганская компания уже в сборе.